Здравствуйте! Вы смотрите обзор костеров с фан-клуба Касперского, которые можно приобрести за баллы. Ссылка будет ниже в описании. Такая вот красивая коробочка с символикой Midori-Kuma. Ну и само название, что видите, что костеры Midori-Kuma. И в принципе уже показано 4 варианта, которые будут внутри. Открываем. Вот такие вот красивые у нас подставки под кружечки с символикой Midori-Kuma. Очень приятные такие, красивые, подойдут под любой интерьер. Ну и, конечно же, поставим кружечку, как вы видите, что достаточно объемные, большие, что можно поставить и большую кружку. И место все равно еще остается. Прорезиненные. Не скользят они, когда если мы ложим на стол, то нет скольжения. Кружка никуда не уедет. Такой приятный материал. Все, всем спасибо, до свидания.